Привет всем, продолжаем играть в BioShock Infinite. И, в общем, нам надо найти вновь Элизабет. Да, типа того. Только нам надо найти теперь Элизабет, которая убежала от нас. Ну, давайте искать. А, вот же она. Hey, Miss. Miss Elizabeth. Hello. Oh, this is wonderful. Well, come dance with me, Mr. Dwayne. I don't dance. Come on, let's go. Why? What could be better than this? Well, how about Paris? Paris? I don't understand. How could we get there? That's where that airship's going, but if you want to stay and dance, we can... No, let's go. Come on, let's go. Come on, let's go right now. Uh-huh. I'm out. Nolan. It's hard to believe, but it's true, isn't it? Oh, can you smell that? Right! I've never smelled anything like that before, have you? Beaches I know don't smell much like that. Вам нет нужды защищать Элизабет Байон, а сама может за себя постоять. Вау. Мистер Дюэт, Комсток. I've read about him. They say he can see the future. Give a man a little power. Falls in all kinds of love with himself. I don't like а что там было? А, смотри корзину. Water, you know. Блин, у меня ХП мало. Нормально, да, чувак продает еду, а мы просто берем и тырим ее. Мистер Дюит, here. Bird. Or the cage. Or perhaps the bird. Nothing beats the cage. He's two again. How do? Look at these, they're amazing. Which one do you like more, this one or this? The bird is beautiful and the cage is somber, but there's really something special. Я выберу птичку. The one on the right. Are you sure? I'm sure. I love it. Surprising. I expected the cage. If you're going to be a sore loser, then I shan't do this again. Now that's just sophistry. Эти два человека, они не просто так ко мне уже второй раз подходят. It has to be. Who else would do such a thing? Are you all right? It was my home. We should get out of here. Let's go. Окей, погнали далее. Make sure you have a piece of photographic identification ready for presentation. Put those arms up now. Стырил выжигку. He's suspicious if you ask me. Damn things. Блин, закрыто. What are you doing? You're a roguish type. What does it look like? О, взлом. Нормально. Вороватый тип. Trapped in a tower with nothing but books and spare time? You would be surprised what I know how to do. Ну да, ну это понятно. Знаете, чего мне сейчас не хватает? Эх, экстрактика не хватает. Я бы сейчас еще щита набрал себе. Just some foolishness, you know. Just monkey shines. Oh, здрасте. I found these silver eagles. Поймать монету. There might be something to bring you back to health. It's probably a good idea. Ну, мне из этого ничего не надо. В принципе, все есть. Так, а что еще тут? Да нет, по идее, фигня. Так, комната, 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 комната. И тут абсолютно ничего. Да, не надо сюда заходить. Окей, я ищу просто то, что мне нужно, по крайней мере. О, активируйте автомат. Не знаю, который час отстанет меня. Полиция. А вот и вход. Annabelle? Excuse me? Annabelle, it's me, Esther. Oh, no, I'm not Annabelle. Are you sure? My name is Elizabeth. Do I know you? Elizabeth? Isn't that a lovely name? That was odd. Ну да. Last customer. Park's closing. Park's closing, everyone. Excuse me. Вовремя, как говорится, все произошло. Окей. А вот и билеты. Здравствуйте.
Там экстракт! Two tickets for passage to the First Lady airship. Yeah, just a minute, friend. Yeah, I have it. How do you want to proceed? In a bit of a rush, pal. Hey, mister, you're gonna get mustard all over your nice suit. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand. I don't like this. Yeah, send in the bird. We're ready to execute. Stay where you are! Move in! What are you doing? Get the girl! Don't move! Get off of me! Он в любом случае напал бы на меня. Я этот момент видел уже в прохождениях. Это последний момент, который я знаю в этой игре. Get away from me! Let me out! Elizabeth! Stay away from me! А что не так-то? О, дробовик доступен. Экстракт, кстати, можно получить, видимо, каким-то обходным путем. Ох, ё-моё. Нажмите, держите, чтобы взять пистолет, так он же... А-а-а, я не могу носить больше оружия, бляха. Блин, тут только два оружия можно с собой носить, какого хрена? А если я еще хочу? Show me some respect, boy! Да. Только я не помню, убегает ли она. Elizabeth! В смысле, не отставайте от нее, подождите, мне надо разобраться, я хочу еще оружие поносить. Опа. Голософон, еще что-то. Хот-дог. Погоди, погоди, пока что не будем энды. Да. Хорошо. Мне нужно срочно тот экстракт добыть. Тут надо найти какой-то поворот или... Не знаю, дверь. Ну, поворот, дверь. Во, вот сюда надо. И берем, да, это дело? Да, наконец-то он мой. Экстракт щита берем. Мне уже лучше. Конечно, лучше. И все-таки, почему здесь можно только два оружия с собой носить? Это очень странно. Это что такое? Фигня какая-то. Just stay where you are! Get away from me! Hey, come back here! Нет, вернись, умоляю, вернись! Я тебя тоже убью, да? Нет. You killed those people. Elizabeth, you're a monster. What did you think was going to happen? What? Do you understand the expense the people went through to keep you locked up in that tower? You think people like that are just going to let you walk away? You are an investment, and you will not be safe until you are far away from here. What do they want from me? I don't know. One thing I've learned. If you don't draw first, you don't get to draw at all. You're bleeding. Come here. What happened back there? That's not the last of it, is it? I don't know. There. Вот такое. Такс. Что же? Сделаю все, чтобы ты не умер. О, теперь она может ревайвить меня или что-то вроде этого. Ну это же круто. Я бы даже сказал, это великолепно. Так, погнали далее. Да, стоп. Нет, стой. Там еще можно в сторону сходить. А, ну фигня тут. Да, все, можно, в принципе, сваливать. Солдатское поле. Ну, это уже пострашнее ситуация, да, немного будет? А, мы все еще к дирижаблю идем? Да, блин. Десант какой-то. Ё-моё! А вот и засада, походу. Shut up tight. Now how-
How are we going to get to the airship? Let me see if I can get that gate open by hand. А как? Как ты это планируешь сделать? Там еще один экстракт валяется. If I could find some genuine lockpicks, I might be able to get this door open. О, есть отмычка. You unlock this? То есть теперь мне надо искать. Вы нашли отмычку, держите еще 5 отмычек за то, что играли в Industrial Revolution. А я играл? Ну ладно, спасибо. Так, тут где-то экстракт был, да? Вот он, родимый. Еще берем щит. Чуть он слабо прибавляется на самом деле. Так, обыскать стол, бла-бла-бла. Бла-бла-бла. That works. Not usually, no. Сейф. Нужно 5 отмычек. Help me out with ну this давай. Look simple enough. А я, скажем так, забайчен. Карабин. Да не, карабин не будем на этом брать. Так, голософон очередной. И что ж там было? 200 денег. Ну ладно. Опять куча карабинов. Что, может возьмем? Их не возьмем. Ладно, давайте попробуем. Просто попробуем. Хорошо. Ну, по идее это все, потому что тут больше ничего не открывается. Насколько мне известно. Ну да. Попробуем в другую сторону тогда сходить. Турецкие ворота. Да все, все, я открываю. Но в другую сторону я бы тоже сходил. Shock-jockey. Who needs the power company? Some fool's alternative to electricity. А, блин, я все не вернусь туда уже. Надо было сразу это все тестить. There it is. First lady. Looks like it's heading for the dock. That will take us to Paris. Just stay close. Yes, Mr. DeWitt. Call me Booker. All right, Booker. Get your cotton candy here. Should we head to the gondola or take a look around the boardwalk? А это нормально, что я среди гражданских тупо с оружием бегаю? Там что-то про воровство написали, но не, вы что? Я этим заниматься не намерен. За кого вы меня принимаете? Шок жокей. Вызвать гондолу. Мне кажется, это слишком просто. Looks like this runs exclusively on Shock Jockey. Of course it does. Where in the hell are we gonna find that? Look! Come see the future of power at the Hall of Heroes. Well, that's convenient. Найдите Шок Жокей в зале героев. А, это, так понимаю, тоник, да? Опа! Если честно, то я хочу стрелять только в определенных случаях. А так можно, в принципе, рукопашку использовать. Осмотрел сейф, а там был сейф какой-то. Здравствуйте, мистер охранник. Вообще, наверное, не стоит на них внимания обращать пока что. Пока мы не добрались до пункта назначения какого-то. До зала героев этого. Так, господи, мне бы дали набор для грейда способностей? О, соли, но они мне не нужны. Во, во, мне вот это нужно. Так, у меня снова нет денег. Да ё-моё. По-моему, все устранены. Так, куда нам надо-то? Сюда? Погнали.
Да, эта анимация у него все-таки такая. В первой части говорил про этот лифт. Is something wrong? Ну, естественно. I can't fix. И как ты собрался это починить? I gotta get this thing moving again. Ага. Ты не горит любую кнопку, да, тут? А, нет. I hate these things. Jesus, just kill it. No, it'll sting me. Elizabeth. I have a better idea. Wait, what are you doing? Opening a tear. Oh, shit. What is that? It's a tear. I used to open them all the time in my tower. What is a tear? It's like a window. A window to another world. Most of the time their doll is dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes I see something amazing, and I pull it through. There. Good God. I don't suppose you've got an airship in there? I don't think so. But there is something. Oh no! Close it. I'm trying! Close it! I don't really understand what I just saw back there. But it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed. But I could help. I can handle whatever comes along. Trust me. Have it your way, I suppose. А вот и шок-жокей. Или нет? Нет, это не шок-жокей, это что-то другое. Это какой-то пинок мула, наверное. Да, это что-то типа лошадиная мощь. Press диким устам. Launch your enemies into the air. Hold and release to create an eruptive... А, понятно. Метать врагов, я понял. Диким устанг. Но это немного не то. Это немного не то. When we strike, we will teach Cornelius Slate a lesson. Now, okay. I know you've all come to think of Slate as some kind of... Who's their hero? Son of a bitch! Yeah, boy. Ё-моё, моё ХП! Так, всё норм, всё норм. Я пока живу. Воюй-ка за меня, бро. Ой, как красиво. Энергетическое сопротивление. Да, мне нравится, что когда я делаю хедшоты, то... их поражают током. Да, только вот попробуй попади, это называется. Нормально их там током бьет. Нет, подожди. Где-то приедет кидога. Ой, вороны. Это какой-то шанс у меня сработал или что-то вроде того? Ворон сраный. Он умер? Спасибо. Это дурацкие турели. Спокойно. Все, он был последний. Ну, я к тому, что ХП поправить не проблема. Я думал, он сказал разрабы. Мол, в таких моментах разрабы могли бы помочь. Да, поехали. Yeah.
Наконец-то мне снова дают воспользоваться этими аэротрассами, это же превосходно. Да, только вот взял я этот карабин, да, забатили меня все-таки. Так вот только с патронами теперь беда. Ладно, поюзаем дробовик тогда пока. Просто не люблю, когда в играх нужно менять оружие постоянно. Так. Ты мне не подскажешь, куда мне дальше двигаться? Я что-то пропустил? Вот сейчас я реально ничего не понимаю. А куда дальше-то двигаться? А, да, там, короче, перепрыгнуть надо было на другую. О, зал героев. Устраивает. Слейд? Actually know the fella. Seems he's still got a knack for making enemies. Нихрена себе тут. Booker, take this rifle. Какую? Catch! Oh. I'll try to keep you stocked. Ну и где? Фигня, верните мне обратно дробовик мой. Я, конечно, понимаю, что мне надо устранить этого урода. Ну да. Типа его с обычного карабина можно убить. Здоровье. А этот-то помер, нет? Погодите, верните мне. Во. Надо, кстати, с них потом еще амуницию подобрать. Худший аим уходящего года. Да-да, я. Кстати, у меня сейчас как раз будет вполне хватать на грейд какого-нибудь тоника. Да ёб твою мать. Такое чувство, как вот этот дробовик у него весит, я не знаю, кило 20, что ли. Мушкет даже какой-то. Кинетоскоп. Клёво. Но я хочу это пропустить. Экскурсант 437, отлично. Патроны полутать хотел с них. Пулемет. Не-не-не, тут. Сейчас тут падал дробовик, вот он. Ага. Доллар бил, это. Я уже понял, да, это не то, что мне нужно. Ну все, пошлите в зал героев. Время тянуть не будем. Пойти в зал героев. Хорошо. Слейд. Это, я так понимаю, босс-файт сейчас будет первый, наконец-то? Тупо Слейд. Погоди, надо все осмотреть. Но тут уже... Тут уже такое себе. О, я впервые нашел магазин, который... Мне по душе. Так, это пистолет, да? Карабин наносит больше урона. Гранатомет больше урона. Пулемет, гранатомет. Ну, возьмем карабин тогда. Да, почему бы и нет. Удлинитель обоймы пистолета. Ну, все остальное мне не нужно, потому что у меня оружия этих нету. Да и, в принципе, модули такие. Ну, я бы так не сказал, конечно. Привет. Нифига, громилы. Ну да, с такими, конечно, не соскучишься тут. Фадер Комсток.
commander of the 7th Cavalry. That man did not lead the 7th. Hell, I don't even remember the guy. Corporal DeWitt proved his worth on the field that day. Well, I'll be. Slate? Is that you? You've always been different, haven't you, Booker? You crave no glory. Look, I see you're caught up in some kind of jam here. If you could see fit to let us through to where they keep this shock jockey, then we'll... That tin soldier, Comstock, wants my boys dead. We won't die at his hands. There's going to be trouble. All my men have left is a choice. Die at the hands of a tin soldier, or a real one! Я так и знал, что сейчас начнется прикол. Нормально тогда? Ну это пока слабаки идут. Сейчас он скажет, давай еще подкреплений. If you want the vigor, Booker, you will give my men a soldier's death. They wait for you in Wounded Knee in Peking. Я так и знал, что тут что-то есть. Мистер Экстрактус. Берем шестой щит. Nice. Правда, посмотрите, вот, что я загрейдил 4 в хп, что 6 в щит. По-моему, разницы как таковой не особо много. Ладно. I'll try to keep you stocked with both bandages and ammo, but... Итак, победить людей Слейта. Ну поехали. Фу, ё-моё, я за это сделал. It's the Boxer Rebellion. What happened there? In Peking, it was my hand that put the city to the torch. Of course, that's not how Comstock tells it. Начать демонстрацию. It was yellow skin and slanted eyes that did betray us with their lies. About this. Comstock led the Colombian troops. Comstock wasn't there! The Boxers took my eye and 30 of my friends! Is there even a stone to mark that sacrifice? Who wants to live forever? Начинаем. Вот этого мне не надо сейчас. Охренеть. Спасибо. Это было сейчас реально близко. Все норм, все хорошо. Who are the ghost dancers? Wounded Knee. He means us to head to the other display. Wait. Can you hear Comstock's tin soldiers coming to silence us? But we are the true patriots. The history that does not fit in their books. Who's messing up us? Я почему-то перепутал кнопку ближнего боя на секундочку. Так, погнали далее. Battle of Wounded Knee. The tin soldier is taking credit for the deeds of the real ones. Now your companion, young lady, he wrapped himself in glory on December 29, 1890. What does he mean? You don't want to know. Я иногда не успею читать. You were there. At Wounded Knee. I can see it in your face. Tell her, Booker! Tell her how we strode that battlefield like the heroes of Sparta. I still hear the screams. Let's come, Stark. We'll be remembered! Here's the soldier I spoke of! The kind of man Comstock pretends to be! See if I told you true! Watch him out!
Так. Здорово. Здорово. Вот и все. Какая-то индийская война некая. Ох, если бы я слушал голосовые сообщения, наверное. Может, я бы чуть больше узнал. Опять. А я красиво. I never claimed to be no hero. Then what are you? If you take away all the parts of Booker DeWitt you tried to erase, what's left? Come back to the Rotunda. It's almost over. Mm-hmm. Теперь обратно, да? What did Slate mean? What did you try to erase? Now that you're out of yours, you might realize cages have their advantages. A choice is better than none. Mr. DeWitt, no matter what the outcome. Yeah. If you woke up one day and realized you didn't like what you chose, you will find me past the First Lady's memorial. Класс. Найдите Слейта за памятником Первой Леди. Ёб твою мать! Так, это что такое? А, это тот же самый магазинчик, да, которым я пользовался? Ну, блин. Гранатомет, ты, конечно, весело, если бы я нашел его. А, деньги? Давай. Ой, спасибо. Охренеть, она мне бабла дала. Теперь я, кстати, смогу загрейдить какой-нибудь перк своеобразный. Ну, давай. Финальный босс, типа. Не, ну, типа, я имею в виду первый. Но для этого боя финальный. And our lady prayed for the prophet's heir day and night. That's my tower. Lo, while Daisy Fitzroy has murdered my beloved, she shall not have the child. She shall not come betwixt her and prophecy. The seed of the prophet shall sit the throne and drown in flame the mountains of man. You're Comstock's daughter. No, I can't be. I can't. He wants you to follow in his footsteps. Well, I want a puppy, but that doesn't mean I'm gonna get one. Hmm. I need a lockpick. Вот я сейчас думаю, не зря ли я когда-то потратил 5 отмычек на фигню полную, что в сейфе было. Так. Голософон, который, опять же, слушать не буду. И может быть тут есть где-то еще экстракт, нет? Ну, видимо, нет. Ну, давай, Слейт, типа, ты же босс. Я готов сразиться с тобой, наверное. Ну, судя по всему, как таковой схватки даже не будет, да? Ага, вот те самые ворота, судя по всему. I can get through these bars, but you're too broad. Круто. Let me scout ahead, see if there's some way to move forward. Сейчас ее еще и схватит, блин. Дочь Комстока. Ага. It's a tear, something I can bring into this world. It's a freight hook. Well, that's convenient. As I said, it's a form of wish fulfillment. Элизабет может открыть разрыв, получать с них припас, оружие или укрыть. Чтобы она открыла разрыв, посмотрите на него и извините. Right. Let me know if you want me to bring that freight hook in. There's more where that came from. Whenever I'd get anxious, tears have a way of appearing. Booker, do you see those tears? We can use them against Slate's men. That tear will get us access to higher ground. And that one will give us a turret. And some cover. Open it! Not sure I understand this, but I'm not complaining.
Пулемет на турели. Ага. Нормально тогда. А теперь я захожу. Да ладно, с остальными я разберусь. Вот если б на дробовик мне дали бонус какой-нибудь. А у него в руках что было, простите? Гранатомет, я так и знал. Enough, Slate. We just need the vigor to get out of Columbia. We're taking it one way or another. Keep your eye open for that shot, Chucky. Во, берем. Так, смотри. Плюс к ловушке. Так, это у нас было. Вот, новое доступно. Дешевый гипнотизер снижает затраты соли на гипнотизера. Ну, на самом деле вещь-то хорошая, но вот я хочу взять это. Увеличивать тем самым дальность и силу поражения. Да, берем вот это. Угу. Нам все равно денежку, если что, предоставят здесь. Но это нам не нужно. Разлом с медикаментами. Спасибо. Соли мне не нужны. That's what Comstock will turn us into. Wires and gears to replace heads and hearts. Booker! The Lord judges, I am. Ёп твою мать. Стреляйте в спину? А, так он все, он помер. Главный вход. А не, наоборот, служебный вход, точнее. 5 отмычек для сейфа. Ну, я уже вряд ли на это поведусь. Это Слейт или что это? Ну, просто шок-жокей, он... Да, шок-жокей нету. Слейт must have taken them. Look. Да, что? Что ты хочешь показать? Слейт. He's here. О, разберитесь со Слейтом. Ну, погнали. Это Слейт. А, Комсток явился. It was Slate who killed for his country at Wounded Knee. It was Slate who stormed the gates of Peking. Slate! Slate! Comstock's coming, Booker. But our lives won't satisfy him. Oh, no. He won't rest until he's turned us into tin. I won't let him. He took my past. But that's all he's getting from me. Just give us the vigor. We don't need to do this. Here you go, boys! A soldier's death awaits! Блин, это босс-трус какой-то. Он бы давно уже мог со мной сразиться, но он этого просто не делает. Гамбит сраный. Мне бы какую-нибудь турель, чтобы она призвала, было бы нормально. Так.
Я уже жду наконец-то этой фразы «Just enough!» и появляется Слейд. Tin Man! Нормально. Fire and Fury! Иммунитет к поцелую дьявола. А, ну да, там же этот пожарник был. Голософон. Надо пока полутать, пока время есть. Еще отмычка. Найс. Да, да, это все, что я могу, чувак, слази. Слази и покажи, как надо драться, короче. Дуэ, так медикаменты. Оу. Да начнется битва. Ой, спасибо. Блин, они спрыгивать не хотят. Еба! Это же патриот! Энергетическое сопротивление 70 из 75. Fight like a man. Ну, на кулаках, типа. Come on, DeWitt. Show me what you're made of. Он вообще... Он вообще теряет ТП или как? А сколько мне с ним так драться-то надо еще? Спокойно. Оно, видимо, ни на что, да, не влияет. Ну да. Окей, идем дальше. Знаете, судя по этому файту, такое чувство, что это никогда не кончится. Нормально, взяли, спрятали флакон от меня. А ведь я ими даже пользуюсь. Окей. Вот он опять, вот он. Это напоминает босса из первого Dark Souls'а, Гвиндолина. Который тупо убегает постоянно от тебя. Такс. О, заберите шок Жаке у Слейта. Добегался, урод! Ну ладно, забираем. Убить Слейта, пощадить Слейта. Пощадить? You're a tin man now. A tin man. Ну, это понятно. Это один из самых первых тоников в ранних Байошоках был. Хотя да, кстати, может, стоило бы убить его, потому что сейчас его... Я, кстати, реально даже не подумал об этом, что его тупо Комсток сейчас может схватить. Ну ладно, я просто... Как говорится, проявил милосердие, но иногда, кстати, милосердие в играх не во благо применяется. Потому что иногда, например, проще чуваку облегчить страдания. Всегда в таких случаях вспоминается Артес из Варкрафта, который даровал медленную смерть. То есть он как бы и щадил, но обрекал на вечные муки постоянно. Там Сильвану, например, Сильвергард, когда захватил, да, то, что он как бы эльфов-то не истребил, то есть он их как бы пожалел, но при этом он их проклял, потому что лишил их силы солнечного источника. То есть да, пощада не значит благо всегда. Имейте это в виду. Просто я имею в виду, в играх это, ну, всегда подразумевают в основном.
Давай, давай, давай. Here you go. Оу, спасибо. Надбавка за риск. Booker, I can tell what Slate said bothered you. You showed me. Sometimes you have to do what's necessary to survive. There's survival, and then there's finding pleasure in the act. Booker. Look, you seem like a decent enough sort. That said, less you know about me. Все, надо запустить гондолу теперь обратно. Так, выйти на солдатское поле. Я уверен, что я тут еще что-то пропустил. Но сейчас это не имеет особого значения. Ну, я так думаю, по крайней мере. Так, оу. Как всегда, вовремя. Как всегда, нас тут встречают. Со всеми объятиями. Красиво. Дворник, 40 из 50. Я так понимаю, просто поубивать с дробовика, да? Ну почему дворник? О, полетели. Я надеюсь, я, кстати, кто прицепился. Какого? Аллилуйя, блин. Не, механический патриот мне не нужен. Они меня пугают. Так, погнали снова на трассу. Только не в ту сторону немного. Сейчас, погодите, может тут экстракт какой-то валяется? Не, я тупо туда же попал. Куда там? Ну? Вон туда, правильно? На! Жаль, не убилась, конечно. Так, а вопрос-то теперь в следующем. Напомните, пожалуйста, как мне вернуться туда. А, я, кажется, вспомнил как. Сейчас, погоди. Ну да, попробуем туда. Там, кстати, если что, развернуться в любой момент можно. Но, по-моему, все-таки сюда. Soldier's Field. Так, а теперь погоди. Во, да, все правильно. Я вернулся туда же. Так, Soldier's Field. И снова охрана. Спокойно, спокойно, погоди, погоди. Мне надо щит поредить немного. Охренеть. Это слишком жестко. Даже для меня. Кстати, 5 отмычек есть. Мистер Дуэт. The name's Booker. I'll be certain to attend to that distinction. Booker. Да. What is anarchy if not a knife in the back of our prophet? Я понял, да, во время боя невозможно это сделать. Доброго времени суток, братан. Какая полезная одежда, которая позволяет в рукопашный ток делать. Получать удар шоком. Found some money. Okay. Оу! Изи. Got it. А, ну тут немного, правда. Ну, заходи. Так, поехали. На! Если б я так же в лифте гонял, я бы застрял в нем давно уже. I don't think I understand. I always thought of them as doors.
When I was younger, I didn't just open the ones I found. Ну, тут у меня денег нет. I could go wherever I wanted. But I always wanted to come back. To what? How do you do that? Whatever it is. Так, запустите гондолу с помощью шок-жокея. Yeah. What did that teach you? По идее, сюда, да? Ага, и пустить ток. Все, вызовите гондолу. The gondola's coming. Ура! My sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar and killer of women? Comstock. Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's not you can do to stop me. Oh, sweet child. That's where you're wrong. Get him cornered! Они привели подкрепление, да? Понятно. Ракета. Вот это красивое называю. Open it. On it. Для начала это все пока, да? Нет, стой, меня-то не надо. А с кем еще повоевать-то надо? А можно еще раз так же? Очень хочу. Блин, он не цепляется. Если честно, то я вот такие битвы никогда не любил. Когда враги появляются там, хрен пойми откуда, а ты их просто пасти должен. Вот я слышу, они орут. А где они конкретно прячутся, я не знаю. А задание-то хоть какое? Блин. Понятно. Нет задания. Как говорится, задание тупо все зачисти. Сейчас, у меня есть идея. Так, тут ну, особо ничего полезного. На! За это тоже ачивка грейдится немного. А можно его в прыжке убить, блин? Наверное, нет. Это вы понимаете, да, к чему все идет? Патроны, давай. Где? Ага. Got it. Спасибо. Это я только первого убил. О, боже. Это немного унылый бой. Все. Эта гондола освобождена полностью. Wait,
you so. Наконец-то. Попробуй найди еще их, блин. Так, что там надо было сделать? На гондолу, на эту я имею в виду, да? Открывай. И по идее все, да? Полетели. Да. Окей. Поднимитесь на борт дирижабля первой леди. Но это стрёмный эскейп. When you were unconscious on the beach, you kept repeating a woman's name. Anna. I don't want to talk about that. I'm sorry. I shouldn't have pried. Where are you from, Mr. DeWitt? New York. What did you do there? Business much like this. Something that really caters writing on a resume. It was a fine thing you came along when you did. How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out, what do you think that was? Charity? Who sent you? Somebody who was willing to take my marker in exchange for you. Mm-hmm. Это вот леди и джентльмен те из лодки, видимо. Но я просто уверен, они еще будут фигурировать в сюжетной линии. Они не просто так тут постоянно появляются, мелькают, мельтешат просто. Ну да. Гондола to the airship. Угу. Дайте догадаюсь, сейчас опять что-то пойдет не так, наверное. Нет? Окей. Валим. Сейчас, наверное, смена локации опять пойдет, я думаю. Стой, стой, подожди, не атакуй меня. Блин, денег опять нету. Удлинитель обоймы. Да блин, байтит, байтит, но не забайтит. Хорошо. А, это мне тоже ничего не надо. Давай, давай, давай. Thanks. Блин, там мало. О, можно еще глянуть небольшую информацию. И пропустить. 5 из 37. Все, полетели. К дирижаблю. Только это ловушка будет. So, looks like they call you the false shepherd. And you the lamb. Let's not call each other that. Suits me. How do you figure they'd know you'd be coming? Either they've got a prophet on their side. Har har. Or them that hired me also wrote the signs. Why? Got me. Да, я так и знал. Вот он мой чудесный. А есть ли смысл экстракт щита еще один брать? Ну, он такой слабенький. Может, все-таки здоровье? Давай здоровье. Вот, сразу видно, что шкала увеличилась. Конечно, можно было бы еще солей кучу тут набрать. Соляного. Ладно, полетели. Да, покинут район. Билет первого класса получен достижением. Я хочу увидеть Париж. Я хочу увидеть все. It's up to you now. There's no one. Wait, what is that? 40 north by 74 west. That's not Paris, that's New York. How did you know that? One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography. I owed money. And there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on. Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can... А ведь у него, кстати, почти получилось. Доки Финктона. Да. Ну, то есть она в очередной раз куда-то свалила, а мне ее опять искать надо, да? А нет.
Ну все, это уже Дюнкерк какой-то. Ясно. Я уже думал, мне помочь хотят. Тюрячка. Дейзи, fresh air did the trick. This one's awake. So you're this false shepherd we've been hearing so much about. Caused a mess of trouble at the raffle. You Fitzroy? Nothing but. I got no quarrel with you or your Vox Populi. But this is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it. Really? Cause it sure look like old Comstock's airship to Listen, me. Listen, I ain't looking for a fight. There's already a fight, DeWitt. Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox. I just want my ship. And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back. А я уж думал, в тюрячку упекут. Итак, пристанище. Еремия Финн. Да, жесткие у вас тут правила, ребята. Странно, на меня не нападает никто, хотя я с оружием опять же бегаю. Блин, надоедает постоянно эту стрелку нажимать, чтобы не заблудиться. Я уверен, такими темпами я тут точно один экстракт просрал. Нам сюда. И, видимо, покинуть район, да? Нет, не покинуть район. Get out of here, snipe. You wanna know what we do to pretty little stowaways? Or maybe you don't. Hey! Just stop for a minute! Stay away! Как раз вовремя, проскользить нельзя было, да? I just wanna talk to you! I said stay away! Ха, меня это не остановит. Elizabeth! А, это она хорошо использует. Just hold up for a minute! I'm not angry with you! Hey, watch out! Move it! Move! Just stay back! God damn it! Ебать! I am not going with you! Don't go in there! I have no need of one such as you! No, no, no! No! Let me go! We got her! Ну все. There's gotta be another way in. Ага. Requested troops are on their way. Keep moving. Get your hands off of me. Let me go. Экстрактов нет. Wants you and we mean to give you to him. What was that? Won't you stop him? My patience is done run out. Surrounded. Raise the other. Nice. Давай, отлетай уже. О, опять вот эта фигня начинается. Достижение, дворник. Да ёлки-палки, пожалуйста, пощадите. Спасибо. Это что еще за Тарзан новый? Так, чтобы сменить оружие... Да блин, зачем менять оружие? Нормально.
А хотя да, наверное, вот теперь придется карабин поменять. Да, тут вариантов как таковых немного. А куда нужно-то? Ну? Наверх? Да. На! Да ё-моё. Сейчас она эту херню уберет, и нам конец. Куда дальше-то? А, понял. Do not attempt to follow me, Mr. DeWitt. Elizabeth, I've made an arrangement to get our airship back. You can get us out of here. Yes, I just need to supply enough weapons to arm an entire uprising. And where will we get these weapons? From one of our many friends and allies? A gunsmith in Finkton should be a walk in the park. What do you say, partners? You're a liar, Mr. DeWitt, and a thug. But you're also my only means of reaching Paris. Да начнется битва. Опять. Ага. Это было очень близко. Так, тут у нас что? Давай посмотрим. Увеличенная перезарядка. Блин, дробовик. А, погоди, нет, дробовик-то у меня есть, так что берем. Скорость перезарядки на 50% быстрее. Так, и еще знаете, что надо взять? Что-то на... этот... Стоп, пулемет? Блин, но я ничего взять не могу, к сожалению. Погоди, не покидаем пока доки Финктона. Тут по-любому есть, но вы понимаете, что. Я хотел бы быть удостоверен, что тут нету экстракта, который я мог бы пропустить. Ладно, походу... А, стоп! Давай-ка. Может, он тут? Отойди-ка. Я понял. Ботинки здоровяк. После оживления у вас будет максимум здоровья. Фигня, я даже не умираю. И это все, да? Это все, ради чего я сюда пришел. Блин, 5 отмычек опять просрал просто так. Ну все, меня больше не купишь на эту хрень. Я больше отмычки просто так тратить не буду, к сожалению. Для всех. Погнали в доки Финктона. Служба Финктона. Your future is Finkton. That would be your gunsmith. Who sent you to find this person? Daisy Fitzroy. She's either a great hero or the worst of scoundrels, depending on who's doing the telling. She's good for an airship. I don't care if she's the Queen of Holland. Welcome to Fink Industries Recruitment. We are not looking for any help. You hear that? No help. How are we going to get into Finkton? Illegally. Let's look for another way in. Need a lock picked. Goodbye. Got it. Отлично. Окей. Да, пойдем прямо на нем, спустимся тогда. О, вау. Ёб твою мать.
Не хотелось бы помереть тут. Ага. Давай. Готово. Охренеть, блин. Попробуй повоюй с этим говном. Найс. Это очень жестко. Это слишком жестко. Я, кстати, как раз в этот момент и думал, что... Мол, доизделся. Мол, я не умираю. И вот это было близко. Кэш. И сколько кэша ты мне дала? Ха! Фигня. Соли. Окей, нам сюда. На. По каждой кнопке долбит просто. Лучший. Лучший в мире заработай. It's Slate's locker. He must have worked here. This is my mother's diary. Why would Slate have it? My husband claims the child was created from whole cloth by divine will. I am a believer, but I am not a fool. His bastard shall not be raised under this roof. My mother. She had me locked in that tower. Elizabeth. I just want to get out of this city. Please. Сюжетные повороты, как говорится. Поехали. Вот о чем я сейчас думаю. Надо экран телефона почистить будет. My name is Jeremiah Finch. Jeremiah. And I want to share with you my personal creed. What is the most admirable creature on God's green earth? Why, it's the bee. Have you ever seen a bee on vacation? Have you ever seen a bee take a sick day? Well, my friends, the answer is no. So I say, be the bee. Be the bee. Hello? Mr. DeWitt? Yes? Hold for Mr. Fink, please. What's going on? DeWitt? Fink here. Listen, my boy, we've had our eye on you, and I can tell you right now that you are our top candidate. Top! Now, my associate, Mr. Flambeau, will help you with anything you need. What the hell was that? I have no idea. He seems oddly pleased to make your acquaintance. Попахивает подставой. Well, the man's got an ego. По-моему, этот Еремей Финк, это был чувак, который на розыгрыше вот эту на лотерее вот этой присутствовал в качестве ведущего, если я не ошибаюсь. По-моему, да, по-моему, он был, потому что там в субтитрах он был переведен. Я запомнил это. Now, some say to me, think, why is it that we get paid in tokens that are only good at the company store? Well, I'll tell you what, I'll be damned if I let any of you poor folk get robbed at some shady establishment. You see, the Think Company store brings you Think products at a price designed specifically for the Think worker. Грамотный коммерческий ход. Mr. DeWitt, welcome to Finkton. You'll find a variety of supplies here that should see you through your visit. What does Mr. Fink want with us? Excuse me, miss, but Mr. Fink's interest is strictly in the gentleman. Why? So sorry, young miss.
but any questions regarding the gentleman's application should be taken up with Mr. Fink directly. Does this strike you as good news? Doesn't strike me as good news. Так, найдите Чэнь Линя. А можно стрелку? Во, спасибо. Да, поехали. Оружейная мастерская. Чэнь Линь. Ой, теперь его еще найти тут надо или что? Или он тут недалеко где-то находится? Founder of Buddhism spent 49 days under a Bodhi tree until he achieved enlightenment. Hello? Hello? Mr. Lin? Chen Lin? Is anybody here? What happened? Chen Lin? Someone worked this place over. Local constabulary, no doubt. Do you hear that? There's someone downstairs. Внизу. Excuse me. Man, I'm sorry to bother you. We're looking for Mr. Lin. Mr. Chen Lin. Booker. Mr. Lin, not here. He gone. Gone? They take flying squad. I pray, Gautama Buddha. Pray, give husband back. Give back to Mei Lin. Where did they take him? Club. Everyone take to good time club. Where is this club? Ma'am, please, where is this club? Booker will find it. Just leave her be. Why not Vox Populi help Chen Lin? Why not Daisy Fitzroy help Chen Lin? Who are the flying squad? Cops. The kind who probably got their boot on Lin's throat asking him how well he knows Daisy Fitzroy. Isn't she the one we're working for? As a matter of fact, it is. Right, let's figure out where this good time club is. Блин, тут по идее какой-то тайник должен был быть за все это время. Но я его так и не нашел. Да, покинут район. А я не думаю, что там еще какие-то коллектаблы остались. Хотя, может быть, я что-то пропустил, конечно. Это, кстати, велика вероятность. Не спорю. Такое часто бывает. Отправитесь в клуб «Добрый час» и спасите Чен Линь. Йоп! Уху! Нет, три. Беру. Охренеть. Убил. Обалдеть. А, я не был к этому готов, конечно. Но хоть в этом я хорош, как говорится. Блин, у меня снова патронов мало. Я перестаю их экономить. Клуб «Добрый час». Угу. А у меня есть прекрасная идея. Давайте на этом серию завершим. В следующей серии пойдем спасать этого Чэнь Линя. И опять, наверное, пойдем к нашему дирижаблю, если, конечно, договор не будет нарушен. С вами был Спектр, BioShock Infinite, вторая часть. Всем пока.